Никогда еще в Музыре не было игр республиканского чемпионата столь высокого ранга. И никогда еще Жемчужная Полесье не была так близка к финалу, а значит и к первому в своей истории комплекту наград национального первенства. И после первого сета стартового матча у большинства присутствующих в спорткомплексе мозер Соль было чувство, что путь в финал для команды Михаила Коваленко открыт. Настолько слаженно и умно действовали хозяйки площадки, а счет 25-15 отлично отражал происходящее. Но, как оказалось, эта мини-победа оказалась первой для Жемчужной Полесье. Начиная со второго сета, атакующий пыл нашей Волейболистов стал ослабевать, а брещанки наоборот с каждым новым розыгрышем мяча только увеличивали собственную мощь и счет последующих партий 15-25-16-25-15-25 означал поражение Мозорского клуба в матче под номером 3. Рано поверили в победу. Брест это не та команда, которая просто так отдает игры. Они умеют играть, они хотят играть. Они сейчас неплохо укомплектованы. Все мы это понимаем. Поэтому с ними надо играть на пределе своих возможностей. Где-то должно быть сумасшедшее зашкаливающее желание. Вот. Внутри, может, оно где-то и было, и оно, наверное, помешало девчонкам раскрыться, до конца где-то поверить в себя, потому что сложно, когда против тебя играет такой нападающий, как Оксана Ковальчук, высота съема, тащит на себе игру. По большому счету она одна, пока переломила ход встречи в сторону Бреста. Ясное дело, что поражение в четвертом матче серии для «Жемчужной Полесья» было смерти подобно. Вот только не все волейболистки Мозорского клуба, как показалось, готовы были умереть, но не проиграть. И хотя первый сет так же, как и в предыдущем матче, остался за хозяевами арены, далее все пошло по уже знакомому, назовем субботнему сценарию. Три подряд победы в волейбольных периодах при Буже, и именно этот клуб уже на этой неделе поборется за звание чемпиона Республики Беларусь сезона 2013-2014. Но любая работа зря не пропадает, это самое главное. Девчонки отработали весь сезон, сезон очень здорово. И, как вы знаете, наши финансовые трудности, вы знаете, с октября играть без зарплаты и, так сказать, на таком высоком моральном духе это дорого стоит. Девчонки еще раз показали свой характер и то, что, в принципе, деньги, конечно, решают многое, но не все. Что до Мозорска жемчужная полиция, то для нее сезон еще не окончен. Уже на этой неделе полиски волейболистки начнут новую серию, на этот раз за третье место. А соперником Мазырянок станет команда, которая уступит в пятом решающем полуфинальном матче пары Минчанка-Атланта.